самый сложный вопрос в моей работе, в моей практике – это пытаться объяснить, что психиатр – это не отдельная каста людей, это обычный врач. Базовое образование психиатра получает под названием лечебное дело. То есть я могу и ушко промыть, и надо будет аппендицит вырезать. Своего старшенького сына я своими руками принимал в родах, не присутствовал, а принимал в родах. И вообще я врач-врач. А уже после окончания вуза я получил сначала образование сексолога, потом психиатра, потом нарколога, еще и мануального терапевта. Вот. Так самое странное, что да, к любому другому врачу люди идут совершенно спокойно, но слово «психиатр» всех вгоняет в ступор. Я понимаю, что скорее всего, не скорее всего, а так оно и есть, это все-таки слава советской карательной медицины, от которой пострадало огромное количество пациентов. Советский Союз принципиально не признавал классификацию болезней международную, у нас было свое. То есть вообще была такая замечательная поговорка, что если один психиатр поставил диагноз, допустим, шизофрения, то вся организация здравоохранения мира не сможет его снять. Потому что практически любой вопрос на любой ответ можно приписать какое-то тяжелое психическое расстройство. И вот настолько общество было запугано тем, что попал к психиатру, ты уже не выкрутишься, тебе обязательно выставить диагноз, лишат возможность водить машину, заниматься какими-то серьезными профессиональными делами, участвовать в силовых каких-то структурах, что до сих пор прошло уже 30 с лишним лет после развала Советского Союза. Психиатрия украинская идет не по российским, не по каким-то еще советским рельсам. Она полностью с первых дней украинской власти свободной, она идет по рельсам европейской психиатрии, американской психиатрии. Там есть нюансы, но это именно то, что настроено на помощь человеку, а не как бы его наказать. И вот, собственно, это, наверное, один из основных пунктов, о чем я говорю с людьми, которые приходят ко мне на прием. Потому что подавляющие приходят в ужасе. Как я мог докатиться, что докатился уже до вас? Вот, и подавляющее большинство времени уходит, что да не, нормально, но если зубик болит, идешь и лечишь, ты же не пытаешься его анальгином вылечить. Да, боль ослабнет, но дырка-то останется. Также и с депрессивными, с тревожными расстройствами, с разными всякими другими. Если это мучает, если это мешает социализации, значит, с этим надо что-то делать. А именно психиатры – это такие врачи, которые именно этим и занимаются. Не невропатологи. Невропатологи занимаются телесными расстройствами. Где ручку повело, спинку потянуло, нервик перебит. Вот. Но почему-то у нас общество считает, что если нервы шалят, значит невропатолог. Нет, ребят, это не так. Этим занимаются именно психиатры. Вы же не будете лечить те же самые зубки у очень хорошего врача-хирурга. Правильно? И тот врач хороший, и тот врач хороший. Вы же будете искать специалистов именно в этой отрасли, которая мучает. А именно это мучение душевное, моральное, этические – это работа именно психиатра. Если чувствуете проблемы, что душа не на месте, депрессия – это когда болит душа, то есть настолько больно в глубине души, что на самом деле ничего не интересует, тогда обращайтесь, конечно, будем помогать.